Ой, здорово, друзья. Короче, тут неоднозначная реакция сложилась на мою предыдущую историю про снижение веса. И что я могу сказать по этому поводу? Я могу сказать, что во вторник открываются залы. Так что начнется подготовка во вторник. И все будет зашибись. Я в меньшей категории. До новых встреч. Короче, в носу у меня выскочило что-то типа простуды, и я вот думаю, опустит ли меня фитнес-клуб. Короче, настал вторник. Время уже 1:30, пролетело незаметно. Сейчас собирал сумку на тренировку и такой, блин, это просто взрыв мозга, я уже не помню, что в нее кладут. 3 месяца без тренировок. 26 марта была последняя тренировка, на которой я уже не помню, что делал. И 28-го я должен был работать 200 тройками в тяге. Но 28-го включился карантин. Апрель, май и июнь почти полностью. 3 месяца бездействия. И я очень сильно похудел. Сейчас я вешу 76 килограмм. На самом деле, последний раз такой гигантский перерыв в тренировках у меня был летом 2018 года, когда я очень сильно разочаровался в тренировках с Дмитрием Смирновым, потом разочаровался в тренировках вообще, думал, что прогрессировать в натуралку в принципе невозможно. И тогда я, как сейчас помню, 4 месяца не тренировался. Но на самом деле из всего, что произошло, можно вынести как минимум 2 положительных вывода. Первый, я спустился почти на 2 категории ниже, на самом деле на 1. То есть сейчас я буду соревноваться в 83-й категории, в которой я намного сильнее, в которой я поднимал норматив кандидата на проходках в зале, поднимал с гигантским запасом. Есть и еще один момент, это то, что у меня залечились все суставы. То есть состояние опорно-двигательного аппарата у меня сейчас прям высоко. Наверное, лучшее за всю жизнь. У меня вообще ничего не болит из-за того, что я ничего не делал. Чуть-чуть колено чувствуется, когда работаю, потому что на работе я много хожу, по 15 часов. Вообще последние недели много достаточно работаю. Но я рад этому, рад тому, что не потерял работу в карантин. И даже получил нечто вроде повышения. Короче, на самом деле все очень круто, потому что у меня есть 4 месяца. Июль, август, сентябрь, октябрь. 4 месяца до ноября. В ноябре пройдут соревнования. Чемпионат Свердловской области. Кандидата присваивают только на нем раз в году. И по большому счету, все соревнования, которые я пропустил в апреле и в дальнейшем, они в любом случае были бы для меня только проходными. То есть разряд кандидата мне бы на них не присвоили. И получилось так, что у меня все зажило. Получилось так, что я просушился. По поводу потери веса, кстати, скажу, что там ушло очень много жира. То есть я сейчас вообще
толстый. То есть, реально, наверное, процент жира сейчас у меня минимальный за всю жизнь. И эти мои 76 кило, они в целом достаточно качественные. Поэтому я не думаю, что Я, конечно же, стал слабее, я, конечно же, стал сильно слабее. Но с учетом того, что это будет другая категория, ожидания мои самые радужные. Короче, все будет офигенно. 4 месяца неспешной подготовки. И сегодня самый первый день. Сегодня вторник, 23 июня. И я начинаю. Это будет подготовка на 4 месяца. Наверное, одна из самых важных подготовок в моей жизни. Подготовка, по итогам которой я должен поднять такие официального кандидата в мастера спорта России IPF. Так что будет очень интересно. И очень интересно сейчас мне самому пойти на первую тренировку, посмотреть, что я могу. Сегодня на тренировке будут все 3 движения. Жим, присед, тяга. И первое время потренируюсь именно в таком режиме. И в целом хочу попробовать такой подход. Когда ты тренируешь все 3 движения за одну тренировку, но тренируешь их с разными акцентами. То есть в разные дни у тебя акцент либо на тяге, либо на приседе, либо на жиме. В общем, поехали. Я иду в Ратиборец. Я, если честно, вообще не знаю, чем меня ждет. Но я знаю, что я приду, я выполню присед, я выполню жим, я выполню тягу, скорее всего, подтянусь. И поползу домой. Это будет первая тренировка за 3 месяца. Первая тренировка моей новой, последней подготовки. Так что оставайтесь на связи. Так, друзья, я пробрался таки в зал. И это все очень странно ощущается. Все те же люди, все те же лица. И атмосфера такая немного заговорщическая. Вообще, на самом деле, у меня карантин почти по всем направлениям жизни вызвал ощущение такой перезагрузки. Типа, один этап завершается и начинается другой, и каким он будет, реально уже зависит только от тебя. То есть ты прям обнулился по всем фронтам и, в принципе, вышел таким нулевым, и ты можешь, грубо говоря, быть кем захочешь. На самом деле, конечно, это не так, но я просто пытаюсь ощущения свои передать. Задача сегодняшней тренировки у меня это просто посмотреть, что я могу. Вообще план у меня был дойти в приседе до 110, в жиме до соточки и в тяге поработать килограмм 130. Но честно не знаю, сейчас просто гриф ставил на стойке, гриф 20-ка, и я его беру в руках, и он тяжелый. То есть я раньше брал гриф, ты его берешь, ты как будто бы палочку взял деревянную, эту 20-ку берешь, ты его вообще не чувствуешь, он вылетает. Сейчас все иначе. Это пробная тренировка, и я думаю, что этот выпуск будет интересный, потому что интересно посмотреть, насколько сильно я откатил. Немного по цифрам пройдусь. Лучшие результаты мои до карантина были вес 86, присед 185, тяга 210, жим 140 без паузы. Вес, повторюсь, 86. Сейчас я вешу 76, то есть, по сути, я скинул 10. И я не тренировался 3 месяца. 3 месяца не тренировался вообще никак. Очень интересно, подготовка начинается. И, только небо, только ветер, только радость впереди. Так что смотрите.
Капец, друзья, короче, очень необычное ощущение в ногах у меня, забытые и, может быть, даже не испытываемые никогда, из-за того, что после большого перерыва тренируюсь. Сейчас все чувствую, то есть ты вылезаешь из-под штанги, у тебя квадрицепс, бицепс бедра прям так тянет. Интересное очень ощущение. Повесил уже соточку, сейчас соточку, тазика на 3 и дальше поставлю 110 и задача сделать 3 по 3 110 приседов. Все, друзья, завершилась моя тренировка. Первая тренировка за 3 месяца, первая тренировка после карантина. Мы не выживем после карантина, так что плыви, бригантина. Ну, я выжил. Обалдеть. Короче, все, что планировал, выполнил. Было всего по 2 рабочих подхода в каждом движении. Еще, на самом деле, ощущения по-настоящему сакральные. Я ими делился еще и в инсте. Если вы не подписаны на инсту, подпишитесь, потому что, капец, я просто реально тренил, у меня слезы на глазах. И просто была еще параллель с тем, что со мной происходило в прошлом году, примерно в это же время. Я очень сложные вещи переживал. Это капец. И сейчас снова... Кстати говоря, если вам интересно, как я так похудел, время сейчас 4 часа дня, и за весь день я съел 2 кармашка с яблоком и изюмом с работы списанные. И все, и на кофе двигался. И сейчас вот думаю, что взять, либо пиццу взять, либо что-нибудь другое, дойду до магазина. Эта тренировка была вводной, по сути прикидочной, и я на раз, разумеется, не выходил ни в каком движении, но по сути в какой форме я нахожусь, я понял очень хорошо.
И сейчас уже буду писать себе план на 2-3 тренировки вперед, где-то напишу. Начну потихоньку осторожно двигаться. На самом деле форма огонь, если честно. 10 по 3 присел норм. Пожалуйста, 2 по 2 планировал, что тройками пожиму. Причем 90 жал было классно, а соточка как-то тяжело зашла, все равно движение неровное. В тяге очень хорошо. 130. Что еще? Короче, главное не травмироваться. Я больше всего думал про колено и как оно себя проявит. Оно себя никак не проявило, в принципе. И это на самом деле вообще главный итог, пожалуй. Так что сейчас буду писать план, буду двигаться равномерно, аккуратно, буду держать вас в курсе. Будет интересно, кайфово и плодотворно. Я не помню, на самом деле, не помню уже, что я говорил в начале и что мне нужно сказать сейчас. Так что скажу, что готовиться я буду к чемпионату области, который пройдет традиционно в ноябре. И прямо скажу, я планирую попасть в призы. То есть первые 3 места мои. Ну, там, короче, видно будет. Я думаю, что из-за того, что я в другую категорию перешел, возможности мои тоже будут другими. Так что ожидания у меня просто бомбические. И я не знаю, чувствуется ли это видео. Мне кажется, что это ни хрена не чувствуется, потому что я я очень сильно в эмоциях, которые внутри варюсь. В любом случае, спасибо всем, кто посмотрел, спасибо всем, кто вообще смотрит через столько времени, потому что я очень давно не делал видосы. Ну, соответственно, сколько не тренил, столько и видосов не делал, 3 месяца. Это жесть, это всегда очень плохо на просмотре видосов сказывается. Ну, мне насрать. Вообще, кто посмотрит, тот посмотрит. Всем спасибо, кто со мной. На инсту подписывайтесь, да, если интересно. Там прикольные фоточки, а можете не подписываться. Всем пока. Короче, друзья, достали меня маски. И как оказалось, это не конец выпуска. Первая реклама на моем канале официальная. Не то чтобы до этого предложение не поступало, просто я всегда отказывался, потому что мне не нравились каналы, которые просили о рекламе. Но сегодняшний герой с сегодняшним каналом мне понравился. Его зовут Богдан. Цель у него, в общем-то, как у меня, он хочет поднять кандидата в натурал. Вежливый парень, вежливо написал в инсту. Сейчас у него 50 подписчиков. Так что прошу вас перейти на его канал, глянуть видосики, подписаться, поддержать человека подпиской в его нелегком натуральном пути. Канал мне понравился. Надеюсь, и вам тоже. Всем спасибо, кто перейдет, поддержит человека. И на этот раз точно всем пока. Cool.